из Крыма. Ну, особых усилий не надо было прикладывать, надо было посмотреть в интернете информацию, как это нужно сделать, скачать необходимые анкеты, их заполнить, а потом надо было их передать в Киев. В Киев мы их передали через друзей, И вот, а потом, а потом мы за день приехали для того, чтобы на нашей дельнице или не, ну, где-то там получить наши открепительные талоны. Мы получили в пятницу. В пятницу наши открепительные талоны, потому что мы боялись, что в субботу не будет рабочий день. И вот и все, и пришли на наш участок. Же патриоты украины что тут Просто сложно сердце, При... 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 по зову сердцу по зову, зову сердца. это в общем-то если ты хочешь что-то совсем не сложно. если для тебя это важно для нас важно для нас это важно вот. мне в общем-то очень грустно для меня все померкло. Померкло сейчас в Крыму потому что знаете самое важное самое важное это знаете свобода свобода это как воздух вот когда воздух есть ты его не замечаешь. А когда воздуха нет, ты задыхаешься. Вот, может быть, так я сказала бы.